Камера? А, а я думал, Сварочная маска Хамелеон Фетис Элемент HD Argon. Звучит, как будто ты в «Мстителях». По факту, нормальный рабочий инструмент, не игрушка. Окно 100 на 50. Не панорамник, но видно четко. Оптика почти топ. 4 датчика, ловит дугу в любом положении. Срабатывает за 1/25 секунды. Затемнение от 5 до 13 дин. Чувствительность и задержка. Все крутится. Есть тест-кнопка и индикатор батареи, чтобы не вырубилась внезапно. Естественная цветопередача. Без этой зеленой дичи. Реально видишь, что варишь. Корпус, элемент, оголовье и один норм по комфорту. Стоит ли брать? Сам решай. Ссылку и артикул в описании.